Всем привет, с вами Лера Карамелька, и сегодня я буду играть в Майнкрафт. Хочу посоветовать вам канал Кареглазая Котейка. На ее канале пока что 2 видео. Подписывайтесь на канал моей одноклассницы. А мы продолжаем. Сегодня мы будем играть в Майнкрафт. Так. И давайте... Помните, я говорила, если мы соберем 5 лайков, выйдет продолжение «Пол — это лава». Вы собрали, вы так быстро собрали, поэтому я буду играть «Пол — это лава» в Майнкрафте. Вечная загрузка. Поставлю-ка я на паузу. Как вы видите, мы уже загрузились. Помните этот уровень, который я почти прошла, но упала в лаву? Ну что, попробуем сегодня пройти его. Прям супер! Блин, я чуть не упала. Супер! Сегодня мы попытаемся добраться на новый уровень. Иногда я буду ставить паузы, чтобы вам не надоело. Давайте, когда я буду уже на пути, я приду. Продолжаем. Как вы видите, я уже на пути к победе. Главное пройти в эту дырку. Супер, блин! Давайте я вернусь, когда снова окажусь на этом месте. Я вернулась. Давайте. Это мне даже грустно будет, если я не попаду. Блин! Давайте сегодня как-то попытаемся это сделать. Ну что, вернусь, когда снова окажусь там. Я вернулась. Я почти! Блин! Давайте я снова вернусь, когда окажусь. Люди, у меня получилось пройти. Я просто раз прыгнула, блин, и камеру забыла включить. О, новый уровень. О, картину разрушила. Хоть что-то тут можно рушить. Уа! Ладно. Бабах. Ой, извините за скорость, просто мне так неудобно играть. Я почти. Стоп. Классно, мне дали звездочку. Стоп. Я сейчас убиваю. Я не могла допрыгнуть оттуда. Ого, да это сделать надо. Стоп. Может использовать мой лайфхак. Мой лайфхак работает. Блин, сейчас. Блин, я использовать мой лайфхак. О, я почти. Оп. Вы видели? Я проплыла. Что за... Люди, у меня залагало, и всем пока.